Ісімся. Устріч! Машина! 60! Йоу, машин! Добрий день! А! Майже приїхали! Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні граю в Мафії 2 і мікрофон один. Лава п'ята. Циркулярка. Квартира Джо 20, 20 февраля 1945 года. Привет, мистер. <accent> э -э Привет. Джо не дома. Он сказал, что ждет тебя за обедом у Фредди. Ясно. Жалко, ты дрых, когда я пришла. А то поиграли бы. Может, в другой раз котик. Пока. Это а было нечто. Ага, мистер. Там... Жити в бару Фредді, то я побоведити з... Що попаду? Цем були. Що у нас є? Давайте подивимося. Ось таке, як буде виглядати. Мафія! Давайте. Правда, зима, ну лаву. Йдемо. Та йдете, закривай двері. Є. Йдемо. Будемо конути п'яту главу. так, доходим до, до заднього выхода. Открываемся. Выходим, эх, да. Твою мать, дура баба! Но а я... Ну вернись! Кто тебя за руль пустил? Не умеешь водить, сиди дома! Эй, это не девушка ли Джован там? Ну, одна из них. Что там с дотворя? Сюда! Ой, моя... я, я разобью твою! Посмотри на мою тачку! Эй, мужик, усохни. А ты вообще кто такой? Сторонник вежливого обращения с женщинами. Ну так подходим назад. ну а, назад. Да, давай, заткнись и отвали, пока я в хорошем настроении. Она что, твоя девка, что ли? Ну так ты за нее тогда и плати. Еще слово, и будешь суду вставлять комплектом. Понял. А теперь нахрен отсюда. Я, я предупреждаю. Давай. Ну, вот. сюда. Я же уклонился. так ему показал, да раки за забwyn... мной. Понял. Ты... Спасибо, красавчик. За мной должок. Зайдешь ко мне в гости на пирожок? Да, спасибо, но... Слушай, мне надо идти. Но... Надо идти... -hmm, Тебе понравится, обещаю. Ну, я тогда поеду. До встрічі. Вітаю, це що сотів все всюди зимати у такому. Ладно, нам треба знайти собі маж 50 доларів. Ага, супер. Нам треба знайти нормальну машину, щоб ми могли їхати, щоб відповідати цьому статусу, який у нас тепер є. Давайте візьмемо оцю таку говняну машину. Давайте на ній. Наступній серії будемо питатися надію. Така інтрига, знаєте. Аскун. О, це теж літає. Хочу вам нагадати, що в мене діє таке правило. 5 лайків під відео виходить нова серія в е, той же день. Тобто, якщо є 4 лайка, і ви ставите 5, наприклад, там дивиться назад, десять... О, 4 лайка, 4 лайка. Він Назар каде 5 лайк. Тобто Рубік. Назар, Р Рубік. Кладе 5 лайк і пишу в коментарях. П'ятий лайк. І для того, щоб я не дивився скільки лайків. Тому що мені якось наоборот ліпше, щоб... Ой, я проїхав. Щоб Я... Мені... Ліпше, щоб не було тих 5 лайків, бо мені... Ну, треба знімати. Треба. Ну, коротше, ви зрозуміли. Одним словом, за те, щоб... 5 лайків, я не можу щось виїхати нормально. І я викладаю нову серію по мафії. Той же, той же день... Ну, ви зрозуміли. До записую і викладаю. Тут нарушаємо трошечки. Підгазовуємо, газ, оскор, Давай, давай, бігом. Як сама машина їде? Це просто не... нереально. Азку ми приїхали. Добрий день. Е, знак дорожній. <кій> Я знаю, де кого це пре. Добрий день, слух. Так что, это будет наша фишка мафии. Нет людей. Давайте выпьем трошечки. Я хочу выпить. Привет, Хай! Hey. Так, Вита, это Лука Гурино. Он хочет поболтать с тобой Джо. И Лука, это Вита. Очень приятно, мистер Гурино. Оставим формальности. Зови меня Лука. Садись, Вита. Добрый, Лука. Что вам принести? То же, что и мне, и побыстрее. Слыхал про ваш междусобочек с ирландцами ха ха анекдот. Поздравляю вас обоих. С отличной работой. Салют. А салют. Вы просто молодцы, ребята. У всех кишка танка для такой работы. Так что готовы ли вы сделать следующий шаг? Да, конечно. Какой шаг? Я говорю о том, чтобы убрать кое-кого. Просто потому, что на него показали пальцем. Я воевал, мистер Гурино. Я только и делал, что убивал, кого прикажут. На кого указал пальцем президент. Хорошо, президент, мне нравится. Да, но ты... Ты говоришь про фрицев, верно? Ну, знаешь, плохих парней. Я не это имел в виду. Понимаешь? Да, я понимаю. Хорошо. Нам нужны такие люди, которые умеют выполнять приказы без вопросов. Если справитесь со следующей работой, как с этой, есть неплохой шанс, что вас примут в семью. После вступительных взносов, конечно. И сколько это? Пять тысяч сносов. Это же охренеть сколько! Эй! Никто не говорил, что это дешево. А Но мне, оно того стоит. Ладно, вам решать в итоге. Генри ведет вас в курс дела. Увидимся позже. Вот парни. ты где. Да, босс? Ты уже сделал, что я тебе говорил. Да, да, все под контролем. Ты Генри... в прошлый раз так говорил. Не подведи меня снова. Босс, я... Жить! Пошли со мной! О других делах поговорим. Не здесь у нас хочет много лет. Нужно Рассказывай. Нужно убрать кое-кого. Это мой заказ, но мне нужна помощь. И это ваша работа. И кто везунчик? Один журдяй с того берега. Его предупреждали, но он думает, что неуязвим. Хм. А это как? Ну, его уже как-то пытались убрать. И? Скажем так, его слегка недооценили. Насколько слегка? Фатально. <свес> Это ты хочешь сказать, что убили их, да? Эй, они облажались. Мы справимся. Я снял квартиру через улицу от его заведения. Засядем там, дождемся, пока он заявится, и бум, завалим его. Без проблем. И как завалим? Из МГ-42. А, а где мы достанем МГ-42? Гарри. Да. Он ветеран, как и ты. У него свой оружейный магазин в Кингстоне. Достанет что угодно от пугача до Бажуки. И никакое драное разрешение не спросит. Ладно, мы с Джо поедем на квартиру, а ты заберешь пулемет у Гарри в Кингстоне. Все оплачено. Просто скажи, что ты от меня. Потом встречаемся в квартире. Сент-Айленд. Дом напротив спиртзавода. Квартира 233. Окей, квартира 233. Скоро увидимся, парни. Ну, до встречі. Удачі, коріч. Ладно, погнали. Нам треба забрати смереження у Гарі Кірсона. Без проблем. Давайте бухнем трошки. Чого ти хочеш? Пиво, стопка, скотча, букалбренди, бутылка, бутылка вина, бутылка пива. Хороше вино. Не ну, хочу все? Так байда тяга Наша машиначка чекає нас Давайте не погасаем, я ним тяжко управляю в Алтер Хотро Женщина, убей Давайте, газуй Проходим слова Дес. Заносим, заносим, заносим да, бля. Не управляемо машина. Маєш розум! Маєш розум пытаюсь! Едь. Тест! Тут наліво нам! Давайте. ты, гаску, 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 гаску! Давай, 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 давай! Добрий день ще вслух вам! Жалко, що ми я тебе збив. От представлю так, жив собі слух і тут один такий поганий... Погана людина така, як я, приїхав із Белашу і сказав, добрий день. Десь Що Щось я так тяжко їду, но це може капіці. Йо -барсте. І їду як лох. Але я хочу жати на печеричку, напросила на печеричку жати, Давайте. О, ось мусора. Тесно. Машина какая-то что капец. Ну, далее прямо. Тесно. Туне. Какая-то реклама, наверное. Тесно. О, машина. Проходим. Грузовик. Приехал! 40 километров. 60. 60. в боте. 80. Майже. 80. Устреч! Машина! 60! машин! Добрый день! А -а -а. Майже приехали! Это капец! Не вам, сер ⁇ Тупо перелетели! Такси на бег тут едет мини мини А мини мини Я, щось, я случайно справа не поїхав по цих складах. Направо. Приїхали, добрий день, ще раз. Ну треба десь назад, да? А, а наверное, що. Армії, навіли сарпол, як ось лаг. Я щось не встиг прочитати. Це вже тут як брук буде стояти. Це вже задиміло. Мотор зігнувся. Ну ладно, йдемо. Дарь, давид открыто нам дарим, я видар. Меня прислал Генри Томасина за своим заказом. Давай, заходи. А, шот. Кто там? А, меня прислал Генри Томасина за своим заказом. Ладно, заходи. Ходи, что пока А, пока звучит, а, звучат вот Так, заходим. О! Оу! Привет. Так значит, это про тебя, Генри говорил, а? Ага, добро его у тебя. Да, вот любуйся. МГ-42. Сделано в Германии. Мы его звали циркулярка Гитлера. Красавец. 25 фунтов. Калибр 7.92. 1200 пуль в минуту. Самый быстрый в мире. Лента на 250 патронов. Три четверти мили прицельной стрельбы надежен. Не знаю, на что вы там охотитесь. Но если только это не танк... Саянара, крошка. Эй, показать тебе, как им пользоваться? Нет, спасибо. Я с ним знаком. Я тоже служил. Не врешь! Точно не врешь? Постойка, где ты был? Нормандия, а? Нет? Африка? Дай-ка угадаю. А... Операция Хаски. Да? Ты в каком полку? 504-й парашютный. Хрена себе, ты десантник. Говорят, там жарко было. Ну, как сказать, не пикничок. Меня ранили и домой. А, Награды есть? Да, пурпурное сердце и крест. Ого, ну надо же, крест. Я тебе скажу, их не раздавали, за что попало. Я был в Нормандии. Мы высадились на Юта-Бич. Тоже была совсем не прогулка. Но... Я лез через забор на обратном пути. И, надо же, оставил глаз на ветке. Ну в общем отвоевался и ладно. Э, слушай, мне правда пора. Ну, ладно. Эй, да, кстати, я Гарри. Я Вита. Рад знакомству, Вита. Правда рад. Если понадобится оружие, ты знаешь где искать. Ну забирай. Пожалуйста, Удачи. Спасибо. Рад знакомству, Гарри. пулемет в ящике, боезапас на машине во дворе. Дві тисячі патронів. Бери, все оплачено. Ти бігти не можеш? Ладно. Добре, що оплачено. Ну, це попробуємо затягнути. Веріемся, да, давай. Можливо, так, давай. Так і десь тяжко. О, вже двері відкрити. Дивися, буду, до тебе може таким мусора прийти. Ми містимось. Да, ми містимось. Розум ящик. Двері закрилися, це теж. За суму А Давайте зайдемо. Хто це? я, Віто. Знаєте, для чого я до нього зайшов з роботи, бачите? Посмотрите асортимент. Патрони не забудь. Патронов много не бувають. Купи... Закупимо це совсем. Патронів много не буває. Ладно, закупка про... Лиш два ствола, ну ладно. Ще дробовик закупили і вроді револьвер. Кстати, побачили, ви знаєте, що в Counter-Strike контрстрейкунці додали револьвер. Помощність її КВП. Нашу машину припарку... перепаркували, в на цей робочий. Потихоньку. Скільки до нас до завершення? А я забув запустити. А, фід'єть, я розумінка. Нам далеко їхати? Оу, нам через все місто перти. Ну, тоди... тодим. Тодим. є. То Як радіо виключити? Радую Хочу сказати всім дякую за перед палець першому всідесь було підписувати мій канал, якщо хочете бачити більше таких відео. Ну і хочу сказати, ця серія була вже восьма по мафії 2, наступне, що ви хочете, вийшло в той же день. 5 лайків і нова серія. Всім дякую за працю, удачі, всім пока!